Как сэкономить на строительстве? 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 Экономить на строительстве дома. Так, Стоп нахуй! Я уже устал говорить, что стройка – это не про экономию. Можно оптимизировать расходы, но экономить на строительстве никоим образом нельзя. Задрали эти подрядчики, которые говорят, мы сэкономим на всем, что угодно. У таких подрядчиков ответственность делится пополам между заказчиком и подрядчиком. Вам это нужно? И, скорее всего, они себе до того, как обнаружить косяки, телефон поменяют уже 10 раз.